команда. Я, Ксюша, это Света, это Викинг. Я, конечно, все понимаю, но кто это? Как интересно. Вот чем сейчас викинги увлекаются-то. не разрішила! Тебе ніхто не розуміє! Ти не вступила на бюджет! Жодна сукня не налазить! Стань учасницею нового проекту Вагідна у 16! Вагідна у 16! Мені би ваші проблеми! сейчас пришло время нашей постоянной рубрики. Ну не чудо ли? Последний флешмоб в Китае закончился коммунизмом. Ну, ну, не... В рубрике А кто у нас тут такие смешные? Выступит Ксюша и Игорь, поддержив дерзких ребят! <свёзд> <свёзд> Итак, человек, которого возбуждают продавцы и охранники! Э, девушка, дайте, пожалуйста, мне сникерс. Вот возьмите. <свёзд> да что вы себе позволяете, охрана? <свёзд> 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 охрана! <поц2> <свёзд> 19.48 и самый час нашей постоянной рубрики. С Дівочка, таня на черешню полізла, черешня тріщала, но таня не злізла. Куди ж ти, дурне, кричали і діти. Що ж на черешню в грудні робити? ой привет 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 Сейчас в кафешечке сидим 300 фотографий сделаем контакт выложим нет а давай я возле стеночки вот так вот встану а ты мне потом на фотошопе крылышки нарисуешь или нет пойдем на пляж я в купальнике встану ручку поставлю Красные. Итак, представьте, армия контролеров. Итак, щенки, через шесть месяцев я сделаю из вас машину по проверке удостоверений пенсионных. Шаг вперед, кто единственный ребенок в семье. Остальные свободны. Жестоко. Да, мэм. Мэм, а расскажите про своих первых нарушителей. Их было двое. Это был февраль. Была шуткая гроза. Я шла по салону фестиваля. Какая гроза в феврале? Ребят, вот сидите, мы здесь все такие красивые, мы тут вот такие смешные. Хотелось бы, хотелось бы вам песню подарить. Нам очень нужно выиграть. помоги, красивая и нам очень нужно выиграть.